Сегодня мы решили сделать наш видеовыпуск не с стройки, не со стройплощадки, а из дома, потому что погода плохая, идет дождь, строиться не получится, поэтому мы решили окунуться в воспоминания. И сегодня я попробую рассказать, с чего началась наша стройка, как она развивалась, какие у нас идеи были, что мы хотели, что у нас получилось. Итак, любой проект должен начинаться с огромной мечты. У нас была мечта построить новый дом. Сказали Эми с Пашей нарисовать дом мечты, где будет жить вся их семья. Вот так вот у нас получилось. Собственно, вот была наша мечта, как ее себе представляли наши дети. Что касается нас с Артемом, у нас пока была идея того, что нам надо построить дом. Поэтому мы искали какой-то участок земли где-то здесь поблизости. И нашли. Вот он. Вот тут написано «Terrain à bâtir, à vendre». Наша задача теперь была, после того, как мы отнесли документы в мэрию, нужно было сделать permis de construire. Это значит, нужно было сделать все документы на строительство, потому что без разрешения на строительство на этом участке дома, именно такого, какого мы хотим, мы не хотели начинать строить. То есть, покупать участок для того, чтобы садить там картошку, тоже не хотелось. Поэтому нужно было быть уверенным в том, что нам разрешат нам построить дом. И вуаля, 31 июля 2019 года были подписаны документы о том, что мы можем начинать строительство на этом участке. Мы повешали табличку о том, что здесь будет строительство дома. Как раз приехали бабушка, дедушка из Сочи, и мы празднуем то, что нам разрешили там строиться. Любое строительство дома начинается с фундамента. Фундамент мы копали своими руками. Вот так это выглядело. И дети копали, и муж копал, и я копала. Я была к тому времени на, по-моему, 7-м месяце беременности или 6-м месяце беременности, но мы все копали, мы все работали. Мы все хотели новый дом. Помощник наш. Давай, работай. Это вот, чтобы вы не думали, что я все сам копаю. Паша, убери грабли с Эминой лопаты. Здесь копаю, здесь в домчике. Давай. Ты все вытащишь? Грабли. Лопатку хочешь? Не хочу грабли. Все, не хочешь грабли? А что ты дома сейчас был? Нет, Паша, это не получится. Это Паш тяжелее тебя весит. Вот этой будет копать, да, сына? Вот так, По молодец. башке ей сейчас даст. Значит, выкопали мы фундамент, потом его нужно заливать. Поэтому мы купили бетономешалку, которая просто безумно нам помогает по сей день. А вот здесь, вот на этих фотографиях, нам привозят первый материал. Это, в принципе, наш был первый опыт покупки стройматериала в больших магазинах. Нам понравилось. Едем дальше. Выкопали мы фундамент. Теперь мы начинаем замешивать бетон, заливать его в наши ямы. Это мы делаем с Артемом вместе, в любую погоду. Я с животом, дети дома с бабушкой, с дедушкой по скайпу сидят. Дистанционная бабушка с дедушкой, вот так. Заливаем, значит, мы фундамент, все у нас классно идет, мы такие молодцы. Куча энтузиазма, куча положительных эмоций. И тут происходит коронавирус. Происходит коронавирус, и стройка встает. Что делать? Мы только начали заливать фундамент, и нам запретили вообще выходить из дома. Вот так наш участок выглядел к тому моменту, как нам разрешили снова строиться. Зарос немножко, потому что середина мая, все заросло. Мы покупаем новую партию материала на первый ряд фундамент. Смесь для бетона, цемент и блоки. И опять поехала бетономешалка. Залили мы ленту, и нужно было начинать укладывать блоки. Эмма с Пашей, они непременно должны были положить первый блок. Ну и поехали мы с Артемом выкладывать первый ряд блоков. Постепенно выложился первый ряд. Над блоками нужно было еще залить пояс, который бы выровнял окончательно наш первый ряд.
Теперь задача была в том, что нужно было залить сам фундамент. Его нужно было заполнить чем-то, а потом залить. У нас был разобран старый сарай из камней, и нужно было перевести вот эти камни на наш участок. Мы заказали 2 трактора, потому что участок не совсем ровный, такое количество земли как раз можно было использовать для заполнения промежутков в этом фундаменте. Это было замечательно, это была громадная помощь в нашей работе. Ну, потом нужно было, конечно, подраскидать маленько, но Артем справился. Вот так выглядел уже разровненный последний 3-й, да, квадрат. Затем нужно было залить 0. С этого момента начинается основное строительство дома. Ты так много всего делал. Ты копал, таскал кирпичи, таскал эти камни. Ты уставал, а этого всего не видно, оно в земле. Но ты понимаешь, что без этого не построится дом. Значит, едем дальше. Фотосессия стройки. Канализацию Артем делает. Водичка течет. Павлик радуется. И тут у нас ломается машина. А заливать нужно продолжать заливать, потому что мало ли, вдруг потом опять объявят какой-нибудь карантин, и ты опять не сможешь ничего сделать. Единственный выход, который мы придумали, это Эмма с Артемом вдвоем садились на велосипеды и утром выезжали на стройку. Она ему воду носила, помогала ему там включать бетономешалку, растягивала свет. Очень сильно помогала папе работать. Здесь мы покупаем пилу, которая будет пилить наши керамоблоки. Это тоже какое-то космическое изобретение, которое... Артем до сих пор не нарадуется, что он купил ее, и что мы, в принципе, выбрали именно этот материал для стройки. Вот это тоже интересная штучка, это специальное приспособление для размазывания клея по кирпичам. Классная вещь, мы ее называем тележкой. О. Ну, наверное, она называется как-то по-другому. Вуаля! Ба-ба-ба-бам-ба-бам! Тут нам привозят наши первые керамоблоки. Мы были жутко рады. Они вот такие все красивые, замечательные, но первый ряд керамоблоков мы кладем на обычный раствор. Первый ряд это всегда сложно. Как ты положил первый ряд, так пойдет дальше строительство твоего дома. Если ты первый ряд положил неровно, дальше ты будешь мучиться. Но с Артемом уложить что-то ровно, это 100% будет так, потому что он не умеет укладывать неровно. Красота. Аксель, как обычно, на стройке в своей коляске. И дети с нами. В день мы выкладывали по одному ряду, по одной стороне. И так домик начинает расти потихоньку, помаленьку, без особых проблем. Еще почему я, в принципе, рада, что мы выбрали именно керамоблок. В стройке, вот в любом ремонте, стройке и так далее, всегда возникают какие-то конфликты. Особенно, если это делает муж с женой. Когда ты укладываешь керамоблок, конфликтов нет вообще. Он вот так просто вот ложится один на другой, один на другой, один на другой. Сынуля, что ты там делаешь? Работаю. Работаешь? Ага. Дом строишь? Ну, молодец, давай, давай, закладывай. Значит, дом наш поднимается, стенки выкладываются, углы ровные, стены ровные, идеально. Пришло время делать лестницу. И, Артем как профессионал все собрал, все уложил, все поддоны, которые у нас были. Артем вообще-то тот человек, который умеет делать конфеты из чего угодно. Вот, и значит, здесь мы использовали поддоны, всякие доски, которые у нас были, чтобы слепить лестницу. Здесь мы стоим уже на застывшей лестнице, уже на полпути на 2-й этаж. И вот такая лестничка у нас.
интересный момент. У нас вдоль стены, которая выходит на проезжую часть, эта стена полностью заросшая плющом, различными деревьями, растительностью. В общем, ее нужно было очистить полностью. И мы ее очистили. 20 ноября мы уложили U-образные блоки, которые нужно было залить. На этом наш фотовыпуск, на этом мой фотовыпуск завершен. Надеюсь, вам понравилось. Для нас это очень интересно. Мы безумно любим вспоминать и пересматривать то, что мы делаем. Всем хорошего дня. Пока.